пустынная, дикая местность. Могучие скалы скрывают за облаками свои остроконечные вершины. Шумит и грохочет море. Вдали виднеются снежные шапки Кавказских гор. Никогда еще не ступала здесь нога человека. Верховный властитель, повелитель богов и людей, Зевс, громовержец, приказал отвести сюда титана Прометея. И вот сила и власть, неодолимые слуги Зевса, ведут плененного героя. Громадные тела их словно высечены из гранита. Не знают сердца их жалости, в глазах никогда не видно сострадания. Их лица суровы, как скалы, которые теснятся вокруг. Печальный, низко склонив голову, прихрамывает за ними бог Гефест со своим тяжелым молотом. Ужасное дело предстоит ему. Вот мы пришли в далекий край земли, в безлюдную пустыню диких скифов. Твоя теперь обязанность, Гефест, приказ отца исполнить. Горным кручем вот этого злодея приковать, нерасторжимых уз железной цепью. Ведь он похитил у тебя огонь священный и смертным в дар принес. Он должен за этот грех наказан быть богами. О, власть и сила! Воля Зевса вами исполнена, вам дела больше нет. Но как решусь я, богом не родного, к скале, открытой бурям, приковать? И все ж решиться мне необходимо. Приказом отчим страшно пренебречь. О, Прометей, Фемиды мудрый сын высокоумный, так страждешь ты за человеколюбие. Сам бог, презрев грозящий гнев богов, почтил ты смертных выше всякой меры. За это будешь сторожить скалу, стоять без сна, коленей не сгибая. О, много воплей, жалоб бесполезных испустишь ты. Но Зевс неумолим, всегда жестоки новые владыки. Чего ж ты ждешь, жалея понапрасну? Иль бога, ненавистного богам, укравшего огонь, не ненавидишь? Как ремесло мое мне ненавистно. Все боги свой несут нелегкий труд. Свободен от него лишь Зевс один. Я знаю и с тобой не буду спорить. Вяжи скорей, а то отец увидит, как от труда увиливаешь ты. Ты видишь, вот для рук его оковы. Вложи в них руки. Молотом могучим ударь сильней и пригвозди к скале. Ну вот, одна рука прибита прочно. Теперь и ту приколоти. Пусть знает наш умник, что его умнее Зевс. Кто, кроме жертвы, упрекнет меня? Немедля грудь насквозь ему пронзи железного гвоздя свирепым зубом. О, Прометей, от мук твоих я плачу.
Рыдаешь ты о Зевсовых врагах? Смотри, чтобы о себе ты не заплакал. На ребрах пояс крепче затяни. Спустись и ноги в кольца заключи. Теперь оковы ног насквозь пробей. Ты дашь отчет пред грозным судьею. Подстать твой голос виду твоему. Ты нежничай. Мое ж высокомерие и крутость гнева порицать не смей. Пойдем, опутан он железной сетью. Теперь дерзай и у богов кради священный их огонь. Посмотрим, как тебя избавят люди от мучений. Нет, ложно, прозорливцем Прометеем зовут тебя. Нуждаешься ты сам в каком-то прозорливце Прометее, чтобы вынырнуть из этого селка. О, ты, эфир божественный, и вы, о ветры быстрокрылые, и реки, и смех морских неисчислимых волн, земля всематерь, круг всезрящий солнца, вас всех в свидетели зову, смотрите, что ныне Бог, терплю я от богов. Но что я говорю? Ведь я и сам предвидел все грядущее, и нет нежданных бедствий для меня. Я должен свою судьбу переносить легко. Что за звуки? Что за благоуханье невидимое? Бог или герой, или смертный к дальнему пришел утесу, чтоб на мои страдания посмотреть? Со стороны моря на крылатой колеснице стремительно приближаются прекрасные нимфы Океаниды. Родными были они Прометею. Слезы заволокли светлые очи Океанид, когда увидели они прикованного к скале могучего титана. О, Прометей! Помужайся, Прометей! На звенящих острых крыльях мы примчались к этим скалам. Мы едва мольбой склонились сердце старого отца. Грохот стали к нам ворвался в глубину пещер подводных. И, услышав, я забыла робкий страх и стыд священный. И к тебе скорее примчалась, не успев надеть сандалий на летящей колеснице. Вижу, на скале повиснув, иссыхаешь ты, закован пагубных цепей позором. Олимпийскую кормою правят новые владыки. Новый, дав закон, богами самовластно правит Зевс. И висящий в оковах понадоблюсь я, владыке бессмертных блаженных богов, чтоб заговор новый раскрыть перед ним. Но под страхом суровых угроз никогда не поведаю тайны, грозящей ему, пока он не снимет жестоких оков. Ты сердцем смел, ты никогда жестоким бегом не уступишь. Но слишком ты вольноречив. Да-да, вольноречив. Открой нам все,
подробно расскажи, какую Зевс вину в тебе находит, что так жестоко мучает. Поведай, когда тебе не тяжко говорить. Поведай нам, поведай. Да, говорить об этом больно мне, но и молчать не легче. Что поделать? Мы слушаем тебя, мы слушаем. Когда объяла злоба род бессмертных и разгорелся среди них мятеж, когда они желали свергнуть Крона, чтоб Зевс царил, в то время я давал титанам, сыновьям земли и неба, хорошие советы, но не мог их убедить. Исполненные отваги, презревши мудрость, думали они господство получить одною силой. Но мне не раз предсказывала мать, земля Фемида, чем борьба окончится, я предостерегал, меня не удостаивали взглядом. И потому за лучшее я счел, соединившись с матерью своей, за Зевса встать в начавшейся борьбе. И вот за эту помощь царь богов мне воздает ужасным наказанием. Ведь всем тиранам свойственна болезнь преступной недоверчивости к другу. А на вопрос ваш, по какой причине меня терзает, ясно вам отвечу. Как только он воссел на отчий трон, сейчас же начал и почет, и власть распределять меж новыми богами, а несчастных смертных позабыл. И даже больше, уничтожить вздумал весь род людской и новый насадить. А я дерзну, освободил людей от участи погубленными Зевсом сойти в Аид, и вот терплю зато такие муки. Жестоко расправился со мною царь богов. Позорит Зевса вид моих мучений. Не сделал ли ты больше, чем сказал? Быть может, сделал больше ты. Потом огонь я дал несчастным людям. Огонь! Огонь! Недолговечным существам. И многим он искусством их научит. И Зевс тебя за это обвинив, без отдыха и срока истязает. Уже не видишь сам, что согрешил. Легко тому, кто не изведал горя, давать советы и увещевать несчастного. Ведь так бывает, что беда то к одному приходит, то к другому. Едва касаясь волн морских, покрытых пеной, к скале летит могучий старец, древний океан. Явился я, свершив длительный путь к тебе, Прометей, единую волей, без всякой узды, направляя крылатой птицы полет. И знай, сострадаю я бедам твоим. Не найдется ведь близких, которых бы чтил я с тобой наравне. Что правда все это, узнаешь и сам. Не люблю я угодливых, лестивых речей. Укажи мне скорей, чем я мог бы помочь, и скажешь, что ты не имеешь друзей, верней старика океана. Ты возмущен моей судьбой? Советом добрым я пришел к тебе, хоть ты и сам умен, ведь если дальше будешь ты бросать суровые, язвительные речи, услышит Зевс, хотя царит высоко. И верь, что муки прежние тебе игрушкою покажутся. Не забывай,
что правит никому неподотчетный, суровый царь. Да, к сожалению, так. Позволь мне удалиться. Я постараюсь, ежели возможно, тебя от этих мук освободить. Ты ж будь смирней и придержи язык. О, завидую тебе. Мой соучастник, не так давно со мной дерзавший вместе, ты теперь невинным остаешься. Но заботу оставь пока, не убедишь ты Зевса. Смотри, походом этим не наделай великих бед для самого себя. Не словом ты, но делом доказал, что лучше вразумлять других умеешь, чем самого себя. И все же... Разреши в дорогу двинуться и не мешай мне. Нет! В стороне спокойно оставайся. Хоть плохо мне, но это не причина, чтобы доставлять страдания другим. Скажи, какую видишь ты опасность в заботе и решимости моей? Бесцельный труд, пустое неразумье. Позволь такой болезнью мне болеть. Казаться глупым умному полезно. Твою ошибку примут за мою. Ты хочешь, чтобы молча я к себе вернулся? Чтоб сожалением не нажить вражды. Того... Кто на престоле всемогущем? Остерегись его прогневать сердце. Твое несчастье для меня урок. Ступай и сохрани свой ум таким же. Одного я знала прежде бедой поверженного бога, то был Атлант. Он и до ныне небосвод хребтом могучим подпирает. И все ж о муках о твоих хотим мы до конца услышать. Я лучше о страданиях смертных расскажу. Ведь я их сделал прежде неразумных разумными и мыслить научил. Раньше люди... Смотрели и не видели, и слыша не слышали. В каких-то грезах сонных влачили жизнь. Не знали древоделья, не строили домов из кирпича. Ютились в глубине пещер подземных, бессолнечных, подобно муравьям. Они тогда еще не различали примет зимы, весны, поры цветов и лета плодоносного. Без мысли свершали все. А я им показал восходы и закаты звезд небесных. Я научил их первой из наук, науке чисел и грамоте. Я дал им и творческую память, матерь муз. И первый я проботил ярму животных диких. Облегчая людям тяжелый труд телесный, я запряг в повозки лошадей узде послушных излюбленную роскошь богачей. Не знали люди ни целящих мазей, ни снедей, ни питья и погибали за недостатком помощи врачебной. Я научил их смешивать лекарства, чтобы ими все болезни отражать. А кратко говоря, узнайте, все искусства у людей от Прометея. Да, но помогая смертным чересчур, себя в таком не оставляй несчастье. И верю,
От оков освободясь, ты будешь вновь могуществен, как Зевс. О, нет! Еще верховная судьба подобного исхода не решила. Ты не трепещешь гневного Зевса. Ты своенравно и ныне боготворишь милых тебе недолговечных смертных людей. О, Прометей! Прометей! Друг мой, поверь, неблагодарна их благодарность. Сам погляди, разве сумели б тебя защитить? Разве и сам ты не видишь жалкой слабости с сонным мечтанием подобной? Разве не ею, словно цепями, скованы ноги смертных слепцов? Нет, не смогут замыслы их мир перестроить Зевсу подвластный. Вдали раздался чуть слышный, едва уловимый стон скорби и боли. Все ближе, громче он. Гонимая громадным оводом, посланным Герой, ревнивой супругой Зевса, мчится в неистовом безумном беге, обращенная наполовину в белоснежную корову, несчастная Ио, дочь речного бога Инаха. Люди, кто здесь железом цепей прикован к скале под бурей ветров? В конец измучили меня скитания по земле. Не ведаю, когда избегну бедствий. Услышьте все, несчастные девы, скорбный вопль. Как не услышать оводом гонимой Инаха бедной дочери? Она любовью опалила сердце Зевса, и Гере ненавистна, против воли свершает в муках бесконечный бег. Откуда знаешь ты про моего отца? Скажи, кто ты, страдающий безмерно и знающий всю правду обо мне? Скажу тебе все, что желаешь знать, как говорят с друзьями. Прометея ты видишь. И я людям подарил огонь. О, благодетель смертных, бог несчастный! За что же, Прометей, страдаешь ты? Скажи, кто приковал тебя к утесу? Державный Зевс гефестовой рукой. А за какую платишься вину? Достаточно того, что я сказал. Теперь еще поведай мне, несчастный, моим блужданием будет ли конец? Поверь, тебе не знать об этом лучше. Страдания мне грозящих не скрывай. Боюсь я, что твою взволную душу. Прошу, не слишком обо мне заботься. Коль хочешь, я могу сказать. Так слушай. Нет, погоди. Послушаем сначала рассказ печальный от нее самой, а ты затем поведаешь о прочем. О, Прометей! Твой долг, о Ио, с ними быть любезной. Они ведь сестры твоего отца. К тому ж отрадно горестную долю оплакивать в присутствии того, кто проливает слезы сострадания. Я не могу ответить вам отказом. Вы все услышите, все, что хотите знать, хоть я и плачу. Всегда-всегда ночные сновидения, скользя в мою девичью спальню, мне нашептывали странные слова. О, девушка-счастливица, вступить ты можешь в великий брак, ведь Зевс стрелой желания воспламенен. И жаждет он с тобой соединиться в браке. Я рассказала отцу о сновидениях ночных, и много он тогда послов отправил и в Дельфы, и в Додон, чтобы узнать,
каким деянием или какой мольбою богов умилостивить? И вот к отцу пришел ответ. Бог требовал из дома и отчизны изгнать меня, чтоб я одна блуждала из края в край до рубежей земли. Иначе тотчас молнии с небес ударит Зевс и весь погубит род. И тем пророчеством поверив, изгнал меня отец, но против воли железной уздой принудил Зевс свое веленье выполнить. И вдруг мой разум пошатнулся, а прежняя краса исчезла. Вы видите, на лбу моем коровьи выросли рога. Теперь из края в край безумием терзаемо блуждаю, по всей земле бичом гонимо Божиим. Довольно! Довольно! Знала я, что слух смутит так странный твой рассказ. О, судьба! О, судьба! Вся дрожу, видя злой Ио жребий твой. Ты рано ужасаешься и плачешь. Узнаешь и о прочем. Погоди. Так ты говори, страдающим отрадно заранее о горестях узнать. Я вашу первую исполнил просьбу. Вы знать желали от нее самой ее страданий горестную повесть. Послушайте об остальном, о муках, которые от Геры претерпеть ей суждено. О, Прометей! А ты, о дочь Инаха, мои слова слагай глубоко в сердце, чтоб знать конец скитание твоего. Отсюда по невспаханным полям направишься к востоку и придешь к бродячим скифам. Под открытым небом они проводят жизнь свою в шатрах и далеко из луков мечут стрелы, разя врагов. Ты к ним не подходи, но путь держи к береговым обрывам, где стонут волны ропотом глухим. Достигнешь, наконец, ты самого царя всех гор, Кавказа, чьей вершины могучая и бурная река срывается. Ты перейдешь хребты высокие, и там пойдешь на полдень, пока к воротам тесным моря не приблизишься. Должна ты храбро переплыть пролив, и среди людей останется молва об этой переправе. Это место Боспором, коровьим бродом назовется в честь тебя. Оставив за собой поля Европы, на материк азийский вступишь ты. Не кажется ли вам равно жестоким ко всем созданиям царь богов? О, горе мне! Не лучше ли с утеса низвергнуться теперь же, чтобы землю, ударившись, избавиться от бед? Ведь много лучше умереть однажды, чем день за днем мучительно страдать. Тебе бы не стерпеть моих страданий. Ведь мне и умереть не суждено. Была бы смерть спасением от муки. Теперь же нет конца моим мучениям, покуда власти не утратит Зевс. Но кто же отнимет у него державный жезл? Он вступит в брак и после пожалеет. С богиней или смертную? Ответь. Об этом говорить не подобает. Итак, жена сведет его с престола. Родив дитя сильнее, чем отец. И он судьбы предотвратить не может? Нет, если я не выйду из оков. Но кто же восстанет против воли Зевса?
Он должен быть из рода твоего. Как ты сказал? Мой сын тебя избавит. Одно из двух тебе открыть могу я. Что ж именно? Дай выбрать. Отвечай. Что рассказать мне? О твоих страданиях? О том ли, кто меня освободит? И ей, и нам ты окажи услугу. Ей поведай, чем кончится ее скитание. Нам же кто явится спасителем твоим? Кто явится спасителем твоим? Коль вам угодно, я не возражаю. Открою все, что вы хотите знать. Сначала, Ио, о твоих скитаниях. Когда пройдешь ты реку, ту, что делит материки, на пламенный восток направишься. Шумящую пучину оставив за собой, придешь ты в край далекий, к черному народу, живущему у солнечных ключей. Течет там Эфиоп-река. Ты путь держи вдоль берегов ее до водопада, где древний Нил струит священные и сладостные волны, и в землю трехугольную тебя он приведет к широким устьям Нила. Тебе и детям Ио суждено там основать поселок отдаленный. Там Зевс тебе вернет твой прежний разум, тебя коснувшись царственной рукой. Родишь ты сына черного, Эпафа, и будет он возделывать ту землю, которую поит широкий Нил. А в пятом поколении народится отважный муж со знаменитым луком, и он меня от мук освободит. Так древняя мне предсказала мать, Фемида мудрая. Опять эти приступы, бешенство жжет, и от ужаса сердце стучит и стучит, сотрясая ударами гаснущий ум. Все кружится, вертится в мутных глазах. Я охвачена бешенством, брошена вверх! Да не нарушит воля моя мощи державного Зевса. Пусть не веду праздных бесед, и доживет это всегда в сердце моем. Я трепещу, видя тебя, Ио, что вдаль мчишься опять. Смирится Зевс, хотя он сердцем горд. Но как избегнуть бедствий, никто сказать не может из богов. Я знаю, как. Но Зевсова посланца вижу я, Гермеса, слугу тирана нового. Конечно, он с новыми известиями пришел. С тобой, хитрец, язвительный чрезмерно, я говорю, с виновным пред богами, с тобой огонь укравшим для людей. Отец велит, чтоб ты сказал о браке, который у него отнимет власть. И говори яснее, без загадок, подробно все. Не заставляй меня, о Прометей, к тебе являться дважды. Ты видишь, Зевса нелегко смягчить. О, как звучит напыщенно и гордо вся эта речь прислужника богов. Вы думаете, новые цари, что вечно вам блаженствовать в твердынях? Но разве я не видел, как с Олимпа упали два тирана? И увижу, как третий, ныне правящий, падет падением позорнейшим и скорым. Не думаешь ли ты, что трепещу я пред богами новыми? Немало. А ты спеши вернуться тем путем, каким пришел.
ответа не получишь. Однако за такое дерзновение уже несчастьем поплатился ты. Уверен будь, что я б не променял моих скорбей на рабское служение. Ты и меня винишь в своих несчастьях? Я ненавижу всех богов. Они мне за добро мучением воздали. Безумием, я вижу, болен ты. Коль ненависть к врагам считать болезнью. Не скажешь то, что знать отец желает? А надо бы. Он благодетель мой. Глумишься надо мной, как над ребенком? А разве ты ребенка не глупей, коль думаешь, что я тебе отвечу? Ни хитростью, ни казнью не заставит меня вовек поведать тайну Зевс, пока позорных уз не разрешит. Я, кажется, напрасно убеждал. Такое сердце просьбами не тронуть. Как юный конь, грызущий удила, уперся он и борется с вожжами. Но слабы ухищрения твои. Упрямство у того, кто неразумен, скажу тебе, бессильно совершенно. Коль слов моих ты слушаться не будешь, смотри, какая буря бед тебя настигнет неизбежная. Во-первых, отец, с небес низвергнув гром, огнем утес твой островерхий раздробит, и в каменных объятиях скалы твое сокроет тело. И года, века пройдут, пока ты выйдешь вновь на белый свет, а Зевсов пес крылатый, орел его кровавый, будет жадно терзать лохмотье тела твоего. Незваный гость на пире ежедневном и черную объеденную печень он будет рвать. А ты конца мучений не жди, пока не явится тебе на смену некий бог-освободитель и не захочет за тебя сойти в Аида сумрак, в Тартара глубины. А потому размысли. Не пустая здесь похвальба, а твердый приговор. Не знают лжи Зевесовы уста. Все, что сказал, он сделает. Подумай и посмотри. И своему упорству не приноси благоразумия в жертву. Нам кажется, что дело говорит тебе Гермес. Велит упорство, бросив, благоразумие мудрого искать. Послушайся! Упорствовать в ошибке для мудрого позорно и постыдно. О том, что сейчас он мне возвестил, я заранее знал. Но муки терпеть врагу от врагов не позорно ничуть. Так пусть же огненный разит стрелою, подземным громом пусть гремит, смешает все небо в белокрылую метель и все до основания уничтожит, меня не сломит он, и не скажу я, от чьей руки он потеряет власть. Такие решения, такие слова одним сумасшедшим пристали. И чем отличается он от безумных теперь в своей похвальбе, что не знает узды? Но вы, что со страждите бедом его, отойдите скорее от этой скалы. Не то ваш рассудок навек потрясут свирепого грома раскаты. Другие советы давай мне, их послушаюсь я. Но не кстати сказал ты эти слова нестерпимые мне. Ужели мне подлость сделать велишь? С Прометеем готова судьбу претерпеть. Ненавидеть привыкла изменников я. И этот порок мне всех пороков противней. Мы готовы судьбу претерпеть. Ну так помните, я вам заранее сказал, и пойманный вдруг... Не корите судьбы и не смейте роптать, что Зевс в нежданное бедствие вас повергнул. Не он, а вы сами себя. Уже на деле
а не на словах, задрожала земля. И грома глухие удары гремят, и пламенных молний извивы блестят, и вихри крутят вздымаемый прах, в неистовой пляске несутся ветра навстречу друг другу, сшибаясь, шумят и празднуют дикой ярой мятеж, смешались в одно небеса и земля. И всю эту бурю послал на меня разгневанный Зевс, чтоб меня устрашить. Так пусть же мечами небесных огней колеблет глубины земли ураган, и пусть он мешает волны морей и звезд небесных пути в сплошном движении и шуме, и тело мое пусть бросит на черного Тартара дно, но в водовороте железной судьбы меня умертвить он не может.